Всем привет! Несколько дней наблюдаю за комментариями под своими видео. Появился новый прикол, который льют в уши. Но по-другому нельзя назвать, потому что оно ж так и есть. Льют в уши россиянам. Уже не первый раз от разных людей одно и то же. Но это не боты, это реальные люди, потому что не под копирку, но смысл-то один и тот же, понятен. Славяне уничтожают друг друга. Вот до чего дошло. Уничтожаем друг друга, получается. Ну, им так говорят. Ну и виноват, понятно, кто. Виновата Америка. Но не учитывается аж одно. Включай свои мозги и, и анализируй ситуацию. Давайте рассмотрим несколько вариантов для вас. Вариант. Украинская армия уничтожает российскую армию на территории Украины. Второй вариант. Российская армия уничтожает украинскую армию, украинский народ, мирное население, инфраструктуру, города на украинской территории. Третий вариант. Российская армия, украинская армия уничтожают друг друга на территории Украины. Не возникает вопрос никакой. У меня возникает, почему это происходит на территории Украины. У вас не возникает вопрос, что делают россияне с оружием на территории Украины. Ответ один. Украинская армия и народ защищают свою землю от захватчиков. Вариант обвинения Америки. Хорошо, Америка это все спровоцировала. Давайте рассмотрим эти варианты. Как многие говорят, это американцы столкнули лбами. Подождите, кто это все начал, мы знаем уже. Кто на какую страну напал, мы знаем также. Получается, это по команде Америки было сделано. Тогда, кто работает на Америку, включаем мозги и делаем выводы. Кто по команде Америки, которую вы обвиняете, напал на Украину? Кто дал команду напасть на Украину? Получается, что мы нашли американского шпиона. По-другому, как может быть? Я не знаю. Не Украина повелась на, по вашим словам, американскую провокацию. Ищем врага у себя внутри. Скажите, что ты предлагаешь, если решение этой проблемы. Чтоб, по вашим словам, не, убива, не уничтожали друг друга, просто нужно забрать свои войска в свою страну с чужой земли. И все. И проблема решается сразу же. Вангую следующую методичку через несколько месяцев, которая будет. Это не Россия виновата, это виноват Путин. Народ это страна. Россия это народ. Украина это народ. Мнение народа, мнение страны. Если большинство поддерживает то, что происходит, значит виноват народ, виновата вся страна. Чем быстрее закончится поддержка ваша этого всего, что происходит, тем с меньшими последствиями ваша страна выйдет из этого всего. Ну и обязательно оставляйте свои комментарии. Интересно читать, интересно следить за вот этим процессом, процессом замены, подмены понятий. Поэтому подписывайтесь на канал, оставляйте свой комментарий, ставьте лайки, приглашайте других зрителей. Всем удачи и до следующих видео.